Друзья, всем привет! Вы на канале Мото Санчо. И у нас сегодня вечер все того же предпраздничного, предвыходного четверга. Дело в том, что случилась незапланированная поломка. Выражается она в том, что у панды открутилось заднее правое колесо. Ну, как открутилось? Оно не убежало, оно держится, но при этом имеет какой-то люфт. И люфт этот не на болтах, которые держат сам диск, а на ступице, то есть открутилась ступичная гайка. Учитывая, что у меня никакого инструмента нет, надо ехать до пана Войтека. Он поможет. Оп. Выражается проблема в том, что в левом повороте отчетливо слышен стук в районе заднего колеса. Ну, не знаю, слышно ли было сейчас, но вот впереди кольцо, еще попытаюсь показать. Нет, не нашлось подходящего кольца, где это было бы явно слышно, но очень заметно, когда садятся пассажиры. Села Танюшка, Мишка сзади, едем прям постоянно, даже без поворота слышно ты-ты-ты-ты-ты-ты, такой частый стучок, как будто колесо там перекладывается на подшипнике. Надо с этим что-то делать. И вот я сейчас с люфтящим колесом выскочил на скоростное шоссе, чтобы доехать побыстрее. Очень надеюсь, что оно не продолжает откручиваться дальше, иначе... Ну, просто надеюсь на лучшее. Ну, а чтобы лишний раз не рисковать, я все это скоростное шоссе прошел в одном потоке с фурами со скоростью 90 км в час. Пускай легковушки мчат свои 130-140, а я никуда не спешу. Вот сейчас будет кольцо, которое я практически все пройду в левом повороте. Слушаем. Заметили, да? Т-т-т-т-т-т-т. Постукивает. То ли подшипник, то ли что. Добрался до Пыжовец. Нормально, без приключений. Загоняем панду в уже знакомый нам гараж. И сейчас попытаюсь показать. Ничего себе, какая у тебя штука. А ну-ка отдай. А ну-ка отдай. А ну-ка отдай. Сейчас попытаюсь показать, в чем проблема. Наверное, не слышно, но вот здесь присутствует люфт. Открываем ступицу. Михаил мне уже показал фотки, объяснил, что там стоит двухрядный подшипник. Он не конический, просто шариковый, и он не поджимается. То есть наш шанс только на то, что сейчас открутилась гайка. Если износился сам подшипник, то его надо менять, а его у нас нет. Ну, как всегда, кто-то работает, кто-то снимает. Это уже сколько ты робил? Не wiem. Не знаю. Но колпачок выглядит новым, как будто кто-то туда заглядывал. Может быть, даже что-то меняли. Может, тогда и гайками докрутили. Вот она. И она не закернена. Попробуем дожать. Еще один вариант нам в голову пришел, что может быть один из колесных болтов слишком глубоко заходит, и вот из-за этого люфта может доставать до колодок, что-нибудь там цеплять. Потому что уж слишком периодически этот стук. Колодки сами по себе так не стучат. Решили мы в итоге докопаться до колодок. Ну что же, покрутили, проверили колодки, проверили ступицу. Все вроде нормально, все должно быть хорошо. Но по факту давайте сейчас посмотрим. Так, пропустим машинку. Я пока пристегнулся, пока нас обгоняли. Слышите? Стучит уже даже без поворота.
А проблема-то оказалась в тросе ручника. Он протерся в одном месте и начал заклинивать. То есть колодки подклинивают полуподжатые. Вот все перестало стучать, стало на свои места. Сейчас проверим торможение. Отлично. Тормозит. Ну вот на разгоне слышен стук. Так, попробую где-нибудь встать, пошевелить этот ручник и запомнить, что ручником не пользоваться, чтобы его снова не заклинивало. Хоть бы даже вот здесь, на аварийке, пристроиться. Отлично. Идем посмотрим, что можно сделать. Конечно, стоит заглушиться и поставить машину на передачу, чтобы не укатилась. Я так понимаю, вам ничего не видно. Ну вот здесь трос ручника. Я за него тяну за оплетку. Теоретически должны сейчас колодки отойти. Наверное. Проверим. Ох, руки чумазые, как у шахтера. Помыл в придорожной луже. Выключаем аварийку, включаем первую. Пробуем. Все равно ляпает. Слышите? Да. А если попробовать при этом подтягивать легонечко ручник? Сейчас. Все равно ляпает. Странно. На скорости около 90 этот стук практически исчезает. Наверное, сливается в сплошной монотонный гул. Но стоит замедлиться, как он вылезает во всей своей красе и просто неимоверно бесит. Вот вроде логически понимаю, что там все нормально, все безопасно, подшипник цел, ступица на месте, тормоза есть, но бесит неимоверно. Помню, как-то был у меня случай, когда работал на Мерседесе, разбила крестовину кардана, и она за собой утянула подвесной подшипник. И все это происходило в дороге, в рейсе, когда в подвесном подшипнике не осталось резины между вот этой внешней большой обоймой, которая прикручена к раме, и внутренней, где, собственно, сам подшипник. Стук и вибрация были такими, что хотелось выйти и бежать рядом с Мерседесом. А ничего не поделаешь, ехать надо груз доставить. Уже дотягивал, естественно, потом все пошло под замену. Все крестовины кардана, и сам подшипник, и весь крепеж. Решил я все-таки не сдаваться и хочу сейчас заглянуть на заправку в поисках ключа, баллонника для откручивания колес. Ну вот, обзавожусь собственным инструментом. У меня появился баллонник на 17, 19, 21 и 23. Такие двухсторонние здесь головки. Попробую сейчас открутить один из болтов, проехать, послушать, потом поменять, и так все по очереди. Баллонник, кстати, довольно удобный, он телескопический. Таким и отмахиваться, если что, можно. Буду с собой возить. Манипуляции с первым болтом ничего не дали. Стук все равно остался. Я его закрутил.
И сейчас попробовал следующий. Есть стук. Попытка номер 3. Все равно есть. Ну и наконец 4. Чуть отъезжаем назад. Да, уже даже при движении задним ходом слышно. Стучит. Ну, значит, болты здесь ни при чем. Я сделал все, что мог. Пойду все дожму, чтобы точно не открутилось. Ну, а насчет баллонника жалеть не буду. Штука прям классная, мне понравилась. Только надо будет без головки держать под сиденьем, чтобы не улетело в самый ответственный момент. Вот так дожимается, потом раздвигается и опа! Супер! Прям удобный, блогерский, под одну руку. Поехали домой отдыхать. А сейчас мне почему-то начинает казаться, что стучит в районе переднего колеса. Что стучит где-то, может быть, шрус. Это будет эпично. Но если бы было так, то звук не менялся бы при использовании ручника. А он меняется. Не знаю. Да и он бы не усилился после того, как мы с Михалом покрутили заднее колесо. Теоретически, если бы причиной был шрус, то все осталось бы так же, как и было. Простите, братцы, вы упали. Выключаю печку. Слышите? Когда отрабатывает ручник, прям четко слышно, что там что-то шкребет и стучать начинает сильнее. Сейчас попробую еще разок показать. Нейтралка, тишина. Что-то не то с ручником. Ясно, что трос под замену, но что-то же еще и стукает. Трос не может стукать, и колодки по барабану стукать тоже не могут. Могут шорхать. А оно стукает. Приехали. Поставлю на передачу. Если у вас есть какие-то идеи, пишите. Будем проверять. В любом случае, думаю, в понедельник на работе надо будет эту панду поднять на подъемнике, снять колесо, покрутить, посмотреть, послушать, какие-то меры предпринимать, потому что людям их даем как подменный автомобиль. Ладно, на этом закончим. Всем спасибо. Я спать. Всем счастливо и всем пока.